Ребята, здравствуйте! Мне в очередной раз приятно пожаловать к вам в гости. Уж проходите, пожалуйста, и вы ко мне. Итак, у нас сегодня будет занятие с вами. Занимайте удобное положение. Занятие начнется со сказки. Ее удобнее кому-то слушать стоя, кому-то сидя, кому-то лежа. Располагайтесь, пожалуйста, поудобнее и будьте внимательными. Итак, сказка про костерчик. Жил-был недалеко от города, в лесу, маленький костерчик. У него были такие маленькие язычки пламени, что не обогреть, не осветить ничего не могли. Все проходили и говорили: «Ну, какой маленький костерчик, разве с него толк будет?» А однажды даже хотели засыпать его песком. Обидно было костерчику за то, что все считали его никчемным. Да он и сам понимал, что надо уже становиться большим, взрослым костром, но каждый раз боялся это делать. А вдруг он что-то не так сделает? Дрова, например, не так трещать у него будут, языки пламени не так будут развиваться по воздуху. А самое страшное для него было, что все будут над ним смеяться из-за того, что у него что-то не так получается. Так и продолжал он оставаться маленьким. Однажды, в один дождливый осенний день, прибежала к костерку мышка. Она промокла от дождя и рассчитывала, что сможет обогреться и просушить свою шерстку. И правым бочком поворачивалась, и левым, и хвостик пыталась подставить к костерку, и животик, но прошло целых полчаса, а мышка оставалась мокрой. Мышка спросила у костерка: «Ты не хочешь стать большим? Ведь если ты превратишься в большой костер, ты сможешь обогреть всех за 5 минут». Костерчик рассказал мышке историю своих страхов, про то, как ему страшно из-за того, что сделает что-то не так, и над ним будут смеяться. Мышка у него спросила: «А почему ты боишься того, что еще ни разу не делал? Ты сначала попробуй, набери в себя побольше воздуха и раздуй себя. А уж на тех, кто смеется над чужими ошибками, вообще обращать внимания не стоит, поскольку тот, кто смеется над ними, тот глупый». Поверил костерчик мышке, набрал побольше воздуха и выдохнул его со всей силой. Открыл глаза и вдруг почувствовал, что превратился в большой костер. Вокруг стало много света и тепла. Мышка просушила свою шкурку за 2 минуты и побежала в лес рассказывать всем зверям о том, что у них теперь в лесу есть свой костер, возле которого можно греться. С тех пор костерок наш редко оставался в одиночестве. Все относились к нему уважительно, охотники и рыбаки, проходя мимо, останавливались, сушили свою одежду, грелись и даже готовили себе еду. А все лесные звери собирались вокруг костра, чтобы послушать его рассказ о том, как когда-то он не хотел становиться взрослым только лишь потому, что боялся, что у него что-то не получится, и над ним все будут смеяться. Итак, ребят, вы когда-нибудь чувствовали то же самое, что и чувствовал наш костерок? Например, страх из-за того, что вы что-то сделаете не так. И не хотелось ли вам вообще отказаться что-либо делать, только лишь потому, что вдруг что-то не так получится, и вас за это, например, ругать будут или смеяться над вами будут? Я надеюсь, что в вашем классе нет таких детей, которые смеются над тем, у кого что-то не получается. Или, например, что кто-то получил не 5, а, например, 3. Мне кажется, это глупо смеяться над чужим горем, над чужой бедой, если что-то не получается. Представьте себе ученика, который выходит к доске, учитель дает ему задание, он его выполняет и при этом ошибку делает. И весь класс начинает смеяться. Что чувствует такой ученик? Явно ему неприятно. Явно хочется провалиться сквозь землю, чтобы только никто его не видел. Обидно становится, если действительно над твоей ошибкой смеются. И ученик иногда принимает такую тактику: не буду выходить к доске, не буду делать контрольную работу, не буду делать домашнее задание, а вдруг у меня все это не получится, будет много ошибок, и все опять надо мной смеяться будут. И я еще, ребята, вот на что надеюсь, что вы тоже никогда не смеетесь над теми, у кого что-то не получается, потому что это минимум неприятно.
Давайте сегодня попробуем с вами выполнить несколько заданий. И я очень надеюсь, что вы выполните эти задания от самого начала до самого конца. Вы не будете бояться, потому что вы наверняка уже знаете, я никого не ругаю ни за какие ошибки. Главное, чтобы вы старались, чтобы вы трудились. Ну, не зря же вы, в конце концов, ходите в школу. Если бы в школу не надо было ходить, это значит, наверное, бы все бы умными уже были. Поэтому и не ходили бы в школу. Раз вы входите в школу, значит, вы чему-то учитесь. Надеюсь, что я понятно выразилась. Итак, ребят, нам сегодня для нашего занятия понадобится бланк специальный для занятия, цветные карандаши, ручка, простой карандаш, ваша внимательность и ваше терпение. Итак, наш бланк сегодняшний выглядит вот так. Секунду. Надеюсь, вы все его распечатали. Он вам знаком? Здесь на этом листочке меняются лишь задания. Ну, было бы, наверное, странным выполнять каждый раз одно и то же, поэтому задание для вас меняю. Но надеюсь, что наша предыдущая с вами работа, предыдущие наши тренировки во многом сегодня вам тоже пригодятся. Итак, ребят, посмотрите внимательно, у нас есть с вами строка для фамилии вашей и имени. Сразу возьмите ручку в руки и подпишите свой листочек. Жду вас. Надеюсь, за время карантина вы не забыли свои фамилии. Если что, вам напомню, меня Оксана Станиславовна зовут. Итак, молодцы, подписали свою фамилию и имя. Дальше у нас идет с вами слово «класс». Напишите, пожалуйста, в каком классе вы учитесь. Обязательно с литером. Первый А, например, Б или В. Так, подписываем. И напишите, пожалуйста, сегодняшнее число. Для этого есть специальная строка, она называется «Дата». Итак, у нас сегодня с вами 21 апреля. Запишем нашу сегодняшнюю дату при помощи следующих чисел. 21.04.2020 год. Напишите просто число 20. 21.04.20. Замечательно. И первое задание. Ребят, наше первое задание, посмотрите, состоит из маленьких 5 заданий. Поэтому будьте внимательны, работаем с вами в одном темпе. Я вам скажу, где можно будет поставить меня на паузу, чтобы несколько времени нашей записи сократить. Хорошо? Итак, посмотрите внимательно. По цифре 1 у вас расположены кружочки. Что здесь нужно сделать? Вообще это задание называется с первого раза, если вы заметили. Я вам только лишь один раз буду проговаривать, что нужно сделать. Вы должны внимательно слушать, запомнить, что нужно сделать, и с первого раза выполнить то, что от вас требуется. Договорились? Мы с вами тренируем и развиваем слуховое восприятие. Готовы? Итак, с первого раза слушайте следующее задание или следующую инструкцию. Первую и последнюю пары кружочков закрасьте синим карандашом. Поставьте меня, пожалуйста, на паузу и выполните задание. Итак, ребят, я надеюсь, вы справились с этим заданием. А задание звучало следующим образом. Первую и последнюю пары кружочков закрасьте синим карандашом. У того, ребят, не получилось бы это задание, у того, кто забыл, что такое пара. Вспоминайте, когда вам учитель говорит: ребята, встаем все парами и идем в столовую. Что значит пара? Пара – это 2 человека. Итак, первая пара
первые два кружочка и последняя пара, последние два кружочка должны были закрашены у вас синим карандашом. Сравните, пожалуйста, свой результат, свой ответ, как он у вас выглядит на листочке, с моим. Если у вас такой же ответ, поставьте, пожалуйста, рядышком в конце вот здесь вот этой первой строки, рядышком с последним кружочком плюс. Итак, с этим заданием, значит, вы справились. Готовы второе задание прослушать? Приготовьте свои ушки. Что нужно сделать с треугольниками? Вторую и четвертую пары треугольников закрасьте зеленым карандашом. Поставьте меня на паузу и выполните это задание. Итак, время ваше завершилось. Давайте с вами проверим. Если у вас ответ совпадает с моим ответом, значит, задание вы выполнили верно. Поставьте, пожалуйста, в конце последнего треугольника плюс. Замечательно. Если у кого-то была в первом задании с кружочками ошибка, явно во втором задании вы уже сделали все верно. Итак, переходим с вами к третьему заданию. Здесь у нас написано с вами числа. Что нужно сделать? Для того, чтобы это задание вы с успехом сделали, вам нужно будет повторить. Что значит подчеркнуть, зачеркнуть и обвести в кружочек? Вспомнили? Итак, этот знак будет обозначать подчеркнуть, этот знак зачеркнуть и этот знак обвести в кружочек. Вспомнили? Замечательно. Итак, пробуем выполнить задание. Готовы слушать? Точно так же, ребята, один раз только повторяю инструкцию. Договорились? Слушайте внимательно. Подчеркните все числа больше 8. Можно это, ребят, выполнять простым карандашом. Дальше. Зачеркни ту цифру, сколько дней в неделе. И последнее. Обведи в кружочек числа, которые будут соседями числа 4. Итак, проверяем. Ваш ответ должен выглядеть вот так. Проверьте, какие у нас с вами числа обведены, какие обведены в кружочек, какие подчеркнуты и какое число зачеркнуто. Если ответ совпадает с моим, ребята, ответом, поставьте в конце третьего задания, в этой третьей строке, плюс. Если есть какая-то ошибка, пока поставьте, пожалуйста, минус. Но над теми правильными числами, которые вы правильно выделили, поставьте маленькие плюсики. Далее, задание номер 4. Точно так же, ребята, повторяю задание только один раз. Итак, у нас с вами среди этих квадратов находится один заштрихованный квадрат черным цветом, центральным. Вы смотрите на листочек и слушайте, что нужно сделать. Фигуры, стоящие от закрашенного квадрата справа, закрасьте синим карандашом, а стоящие слева зеленым. Выполняйте. Можно поставить меня на паузу. Проверяем задание. Ответ выглядит вот так. Здесь у нас зеленые, здесь синие. Если у вас ответ совпадает с моим ответом, пожалуйста, в конце строки 4 поставьте плюсик. И последнее, 5 задание.
Слушайте внимательно. Все, что не является кругом и квадратом, закрасьте зеленым карандашом. Ну, позволю повторить себе еще раз. Все, что не является кругом и квадратом, закрасьте зеленым карандашом. Поставьте меня на паузу, я вас подожду. Итак, ребята, ваш ответ должен выглядеть следующим образом. Внимательно посмотрите, сверьтесь. У вас должны быть закрашены зеленым цветом все треугольники. Если у вас такой же ответ, поставьте в конце строки плюс. И теперь посчитайте количество плюсов. Итак, ребят, если у вас один минус появился за выполнение этого задания, то вы теряете 2 балла. Отнимайте от 10 2, получится 8 баллов. Если 2 минуса, то уже будет 6 баллов. Если у вас все 5 плюсов, напишите, пожалуйста, свой общий результат 10 баллов вот в этом месте, в этом кружочке. Замечательно. Надеюсь, что вы не расстроились, если у вас сегодня что-то не получилось. Ребята, еще раз повторюсь, не получается сегодня, значит получится завтра. Не расстраивайтесь, пожалуйста. Ну и, конечно, хочется порадоваться, если у вас получилось все. Второе задание, обратите внимание, у нас тоже с вами большая табличка, которая расчерчена вот на такие ячеечки, на такие квадраты, внутри них написаны числа. Они идут по порядку, посмотрите в первой строке от единички до 10 и так далее. Всего 10 строк. Ваша задача посмотреть вот на этот код, или шифр его еще можно назвать, и закрасить двумя всего цветными карандашами, желтым и красным, те ячеечки, которые соответствуют данному цвету. Если у вас задание выполнено верно, вы увидите, кто у вас на рисунке получится. А вот кто получится, нужно будет записать вот здесь, на этой строке. Итак, задание всем понятно? Ставьте меня на паузу. На выполнение этого задания, ребята, вам примерно 8 минут. Поставили меня на паузу и выполняйте задание. Я вас жду. Итак, ребята, ваше время истекло, 8 минут прошли. Если у вас задание выполнено верно, то у вас на рисунке, вот в этом как раз большом квадрате, должен был получиться утенок. И слово, которое вам нужно вписать вот в эту табличку, вот в этой строчке, будет слово утенок. А теперь скажите, все заметили, что у меня есть ошибка? Какая у меня ошибка? Правильно, ребята, мой утенок получился не желтого цвета, а зеленого. Как вы думаете, почему? Это я была такая невнимательная? Да нет, ребят, просто у меня в доме не оказалось желтого карандаша и желтого фломастера, и красок у меня в доме на сегодняшний день нет, но я обязательно исправлюсь, буду всегда готова тоже к урокам, и вы тоже старайтесь, чтобы всегда ваши карандаши были в полном составе, вся была цветовая гамма, и чтобы они, конечно же, были подточенными. Итак, ребят, если у вас правильно выполнено задание, напишите вот в этом кружочке 10 баллов. А теперь просмотрите все ваши задания, и первое, и второе. Первое у нас большое, из 5 заданий маленьких состоит. И второе большое задание. И попробуйте оценить себя при помощи лестниц успеха. Итак, если в ваших заданиях нет ни одной ошибки, вы задание выполнили все правильно, оцените себя при помощи нашей первой лестницы, где написано слово «правильность». Если все правильно, значит, вы себя изобразите в виде человечка маленького, вот здесь на верхней ступеньке. Если все неправильно, то да, это, наверное, будет самая последняя, нижняя ступенька. Но если всего одна, две, может быть, ошибки, вы можете изобразить себя здесь.
Точно так же это относится к другим лестницам. Итак, просмотрите свои задания и оцените, насколько вы были аккуратными, насколько вы аккуратно закрашивали, аккуратно писали, да и вообще при выполнении этого задания у вас листочек остался не мятым, он аккуратно выглядит. Вы не дотерли его до дыр, если где-то надо было что-то подтереть. Итак, это про аккуратность лестница. Далее, третья лестница про скорость. Насколько вы укладывались всегда во времени, насколько вы не отвлекались и все выполняли в срок, где было сказано за 8 минут, за 8, где сказано за 10 минут. Итак, оцените себя, насколько вы были достаточно быстрыми и успевали все делать. Конечно, это неправильно, если вы выполняли задание целый час или даже 2 часа. Это очень, ребята, медленно. Поэтому старайтесь тоже следить за своей скоростью, чтобы не отвлекались. И четвертая лестница – самостоятельность. Насколько вы были самостоятельны, не бежали за помощью к маме, к папе, смогли сами все сделать, и никто вам при этом не подсказывал ничего. Умницы! Посчитайте, сколько баллов у вас всего получилось. На этом листочке у вас, если суммировать, сложить и первый результат, и второй, должно получиться не больше 20 баллов. Посчитали? Поднимите руку, у кого получилось от 15 до 20 баллов. По-моему, вижу все поднятые руки. Молодцы, ребята. Значит, вы сегодня были очень старательными. У вас получилось, особенно у тех, кто набрал все 20 баллов, я делаю вывод, вы вообще без одной ошибки сделали все получилось. И прошу еще раз не расстраиваться тех, у кого не получилось все целиком и полностью. Мы с вами встретимся на следующем занятии, и надеюсь, у вас все будет получаться. Вы с успехом закончите 1 класс. У нас закончится с вами скоро карантин. Мы встретимся в стенах лицея. Ребят, желаю всем, и вам, и вашим близким здоровья. Не болейте, будьте здоровы. И пусть у вас все будет хорошо. До следующей встречи. До свидания.